Здесь у нас вещи, значит, хранятся. Точнее, не хранятся в полусобранном состоянии, которые сейчас мы будем упаковывать в бэкпакинг. Сабина, расскажи, что там делаешь? Готовлю. А что это? Восстанавливать водно-солевой баланс. Что там? Изотоник. Через сколько мне подходить, когда ты уже все сложишь в велике, уже можно будет ехать? В 9 вечера. Если вот до 9 вечера, то чувствую, не поеду никак. У нас вещи тут еще лежат не собраны. Это будет все велик. На велик цепляться. Сумки. Все компактно упакуется и покажу результат. Так, вот котелок у нас есть. Тяжелый, который я планировал взял в поход. Но он тяжелый, большой, его вечно не знаешь, куда засунуть в сумки. Поэтому сегодня взяли вот такие складные тарелки. Получается тарелочка. А это чайник тоже складывается, маленький получается. Камеру держит. В смысле, это платить деньги? Конечно, тяжелые. 4 камеры, такие. Ну, плюс-минус, да, но уже... Samsung? А зарядно. Разработается. Таля, у меня 4 старые покрышки. Слушай, это ты про это говорил, что он до миллиметра? Камера? Ну, Конечно. нужны? Да. У меня просто там не пиля уже, все. Нет, до миллиметра все. Стандартный размер. Фольгой там, чтобы он холодненький, ну, оставался долго. На Может, жаркую еще не погоду. тронулся, уже начинает ходить тут отсюда. Устала. Песок мне не понравился. Ветер в лицо тоже не понравился, но лес очень красивый. Смотреть по сторонам некогда. Лес покажу. Я уже все сказала. Крупный план. На треке едем потихонечку. Сейчас осталось 2 километра до обеда. Там перекусим. Выйдем из этого леса, из этого песка. Но тут песок, конечно, после дождя, он достаточно проезжабельный. Поэтому едем, тренируемся только вперед. А там посмотрим. Можно было больше запустить. Ну да, можно было. Так это у меня этот один фермэпл. Под крышку налить можно там 1,3 туда залить. По инструкции литр только можно. Понятно. Он закипает резко, и там надо, чтобы пространство было для кипячения. А как же турбопечка? Ну, есть. Но я не брал с собой, потому что большой, ну, толпа большая, тут, ну, долго будет. Ну и дров тут хватает, можно, наверное, костер сделать. Что ты там делаешь? Тряпочку достаю. А ты что? Ничего. Ничего? Ты фотику уронил в этом? Не. Если такое я бы уронил, я бы инфаркт получил. Ну что, Дима, расскажи, что, как сегодня маршрут? Первая Да, часть нормально. до обеда. Пока нормально. Песочек, правда, небольшой. Что нас дальше ждет, расскажи. Ближайшие 20 километров. Дальше магазин нас ждет. Проселочные дороги, да? Ну, асфальт теоретически должен быть. Вот он. Уже непонятно, что за дороги вообще. Я думаю, нормально будет. Главное из этой жопы вылезти сейчас. Песочной. А как вам на МТБ? Нормально едете? Нормально. Мы тут немножко, конечно, застреваем. Подбуксовываем. С ночевками только вот там уже могут быть нюансы, потому что непонятно что, непонятно как. Где найдете, там найдете, потом по сообщению максимум сбросить в этот. Как-нибудь обозначим, да. Да. Здесь видели стрелку, да, или вы здесь? Вы как сюда вообще?
Че, Сабина, вода горячая есть в кране сегодня? Нет, отключили. Погрей руки. Да? Угу. Ты не трогал воду? Не, ну я представляю. Холодно и ветер дует. Ладно, А в целом все ок. понятно. А кто чай будет? Там, короче, Как тебе сегодня погода? Нормально? Блин, как-то очень договориться ветер надо? холодный, сильный. Ну, с каждым днем будет все теплее на 1 градус, скоро закипит. по идее. Что у тебя тут за устройство новое? Давно купила? У меня уже второе, у меня есть как Второе? медали и поменьше. Ты что, будешь кофе или чай? Я просто кофе тоже взял. Я тоже брала кофе. Да? Не. Виталий, твое? Вы же не знаете историю, как мы на Ислачун, там что-то кому кипяток? с такого обрыва у Всем. него в реку. Всем. Горелка вот эта. А это что у тебя? Эти гревелы не страдают. Мое лицо так близко, потому что это объектив 35 миллиметров. Еще не купил что-то пошире, но следующий уже куплю. Надо этот отработать. Проехали уже 30 километров. Сделали хороший такой обед. Перекусили. Борщ ребята сделали, потому что мы позже немножко приехали. Мы уже приехали на готовые. Борщ со сметаной. Едем, соответственно, по вот таким вот дорогам. Сейчас там видно, не видно. Вот такие дороги проселочные. Ветер сильный, встречный. Все как всегда, короче. Нет бы, чтобы попутный ветер. Нет, встречный. Ну ладно, что сделать тут. И холодно. Но мы сейчас закрылись в таком месте, в лесочке. Ветер тут не дует. Как ощущения, как обед? Расскажи, что там. Чем тебя кормили? Мясо. Мясо? Обед вкусный. Угу. Был борщ и мясо, Мгм. и хлеб, и вафельки. Как место стоянки? Красивое? Я не помню. Ветреное. Ветреный, но был костер, и стоянку не особо помню, мясо вкусное. И как только мы вышли из электрички, был ветер в лицо очень сильно, а потом начался песок. И на 11 километрах я уже подумала, что мне, наверное, домой пора. А дом Ну, уже не далеко. могу. Дорога в один А сейчас конец. получше. Хорошо. Ну я еще еду. Ну та бутылка ушла уже, сейчас, может следующая пойдет. Ну. Может. Может, следующий поедет. А потом можем вести. Так а что есть? В смысле? Мы что, крутили сегодня? Ну а что мы делали? Так а воду куда, для чего? Ну, вообще, чтобы вода была на чай, на не чай, на кофе. На чай эта вода, ее На бракует. чай тут не очень хочу. Не, ну вообще посмотри, ну, мне кажется. сейчас покипит и все, а норм будет. А вы заезжали на эту стоянку там, где
Ой, не стоянку, там памятник, курган это, да? Да. Там что, камни, да, насыпали, типа курган? Там прикольно, я там даже, там ступеньки такие, с одной стороны, так поднимаешься. вокруг. Да, И целая сверху гора. Можно, На да, самый верх можно на камней этот этих можно подняться. вниз, да. Я просто вижу, там цветочки сверху лежат. Ну тут место такое классное вообще. Ветра нету. И ветра, самое главное, нету. Ты ж такое целый день затишье. ветер. Да вообще прикольная местность такая. Едешь, эти маленькие сосны короткие. Мгм. Вернее, Ну да, тут интересное место было. довольно прикольно. Ну здесь, наверное, раньше просто пахали эти, ну вот поля, и они просто заросли. Да и по асфальту. Перестали и... А может и нет, не знаю. Это интересно. Засеялись так. Молодняк такой красивый. И по асфальту довольно комфортно ехалось, да? Кстати, Вообще специальный классно. асфальт нам положили, Ну. заметили, да? Я говорю, Сабина, Кусочек. это я позвонил по заказу, сделали асфальт. К сожалению, не Немножко до конца. не до конца, но... Да. На госуслугу Не заявку успели. оставил, да? Я говорю, сегодня будет ехать Сабина, надо нового асфальта. Не вопрос, даже несмотря что выходной. На мой взгляд, ничего сложного. В принципе, простые, красивые, зеленые дорожки. Одуванчики. Видели поле? с Да, одуванчиками? поле одуванчиков было. Красиво. Мгм. Несколько полей таких. Ну, тоже останавливались. Красиво очень было. Вот. Здесь, конечно, еще природа так оживает. Не было сегодня мыслей с утра, когда дождь этот пошел. Думать, ну и нафиг, может на юга. Вообще. Италия была такая мысль. Да. Да, он уже там предлагал. На Брест там, ну, сейчас А Катя знает об этом? Виталий, расскажи, что за схема была? Схема. Было, ну, поехать обратно на Зирич, на дизеле в Витебск. На дизеле. Ну, сесть в поезд, который Мгм. идет в Брест прямой. Мгм. Ну он как, он не прямой. Кругосветка. Ну да, он через всю Беларусь там по периметру едет. Ну за сутки бы мы доехали. Да. И в поезде целые сутки могли играть в да, настольные игры. А, Я закидываю пакет, все Подожди, пакеты. это не убрали А что тебя остановило? Никто не поддержал. Не поддержал, да? Знаешь, Да. хорошие идеи ж никто не Ну да. поддерживает. Разбросать. Что интересно. Ну вино в магазине. Вино по 300 рублей. Попытаюсь. Как твой вел новый себя ведет? Я Расскажи. пытаюсь разбросать. Замечательный велосипед. Единственное, на песке, конечно, там умирал. Блин. Вот этими колесами проваливаешься. Ну мы видели следы. Ну, так я его там. Да. Сабина такая говорит, я вижу эти следы и понимаешь, хоть не одна я там прошла. Легче становится. Ну, Все да. пакеты закидываю, да? Не, зато по асфальту потом По асфальту нагонял, да? гонял, да. Два. Я устала. Ну понятно. А еще что? Было очень красиво, но я ничего не помню. Что, даже по сторонам не получалось посмотреть? Не-а. Только когда останавливались. Да. Вот. 60 с чем-то. Один. Это мой новый мировой рекорд. Личный мировой мой. Завтра будет еще один рекорд. Это встать с палатки. А? Встать с палатки и выйти. Да. И завтра же 70 вроде. Не, ну там будем смотреть, что. Вот. Может подрежем. Ну, вечером уже было легче ехать, Как- чем утром, потому что я научилась справляться с тяжелым великом. Ты будешь собирать или... Разбирать. Раз? Вечером приедем когда? Где вы, что видишь? Так, палатку собрали. Сейчас делаем коврики, надуваем. Виталий, сейчас тебе тоже придем. Куда ты ставил? Ну, зайди, привет. Привет. Подожди, чтобы лицо сфокусировалось. Привет. О, все сфокусировалось. Так что не так делай. А, слушай, я же забыл. Ну, я понял, да. А кого ты снимаешь? А вот нас снимаем. Привет передай. Привет! А чего я не в фокусе? Подальше немножко отойди, он словит. Вот. Виталий, не хочешь на камеру сняться? Ну, взяли воду. Поехали на Брест, да? Может, обрезать. Взяли воду и говорят, нет, Катя не одобрит, поехали другую брать.
Завтра, короче, Завтра можете поиск, бухать будем, да. поиск портфейна. Без портфеля, Виталя. Виталий, по коробке, да? Как? Ну да. Так. А можешь поднять кружку, потому что я не могу такой угол сделать. А любую, пустую. Что не могу сделать? Угол спадает. Очень синус посчитать, понимаешь? Ну да, Виталий, что мы не умеем. Бля, пена поднялась и, блядь, не вижу. Пена? Это что за вино В такое? четвертой бутылке Виталя понял, как мерить всем Да, поровну. А Короче, это ж сладкое, сошло за этого? полусладкое, Короче, да? смотри, есть 100 там, да? Ну, А чуть выше складка. И Ну. вот там как раз будет, если 100, это надо 0,7 на семерых делить, а тут 0,75. И вот как раз если по складку, то примерно, ну, получается, что Поровну. можно и эту бутылку носить. Я уже... мензурка Я какая. уже держу. Ну тут еще нюанс есть, надо ровно стакан держать, потому что вот, ну, не так все просто. То есть тут- да, Ну, да, поэтому да. ты должен всем наливать. Надо уровень, Виталий. Уровень, да. Лазерный. Поэтому, Виталя, наливаешь всем. Весь поход. Виталий, вы мне только давайте, что наливать. Я разберусь, найду методику, как разделить, да? Такой же, видишь, нашел в кружке. Там Виталий, складки Виталий нужны. ищет везде научный подход. Ну, Это Настя. Это Настя. ну такая айтишник. Ну. Ничего себе. Погорла. А там, это кажется много, там же там внизу ж Виталий отверстие. Главное неправильно не считает. разлить. Она не успевает выпивать, поэтому. Ну, Виталий, ты ошибка нужна. Да нет, это кажется, что много, а там же внутри, там, ну, выемка Просчитался, такая. стопудово, ищи ошибку. Это так, Это надо по состоянию Ну, смотреть. передавай, что там Если по больше кругу. всех перье будет, то действительно. Тогда Диме, пожалуйста, Настя. Так, а Лик- сюда не ликсада. пошли, Владимир? ну, нет, тут пробел большой, можно идти уронить. А там небольшой. Рискованно. Выключить фонари свои. Это уже Ну сладко там пошло, Настя будет правой рукой подавать, Видишь, везде а у научный тебя-то подход. правая рука по стрику А может она расстоянию. левша? Ну, так Так левая у рука него занята. правая, а я А. смотрю, так чик, и Ну у всё, тебя он стакан в взял. этой руке, а как ты, ну, Ну передашь? как, а он возьмет. Ты правой рукой будешь подавать, Кому? Диме. Я буду левой. Если у тебя в левый стакан, как ты будешь подавать? Ну, А Кому в правый будешь подавать? телефон, Катя. Чем ты будешь подавать? Что я буду подавать ему? ну, кружку если я тебе передал. У тебя же через руки тебя. заняты. Ну, Давайте за отличное начало, я считаю. Да, Потому да. что вчерашний... Начало хорошее, согласен. А я выпью, а я вчера не давали выпью, нам. а я Вчера не выпью давали из бутылки. развернуться. Дали расслабиться, да? Вчера нам этот полудурок не давал. Нормально посидеть. у вас осталось 20 минут. Ну, это какой другой вкус. Потому что Сладкое. полусладкое. Ну, это сладкое. Ну да, кстати, это уже... Это на десерт. Сладеньким запить. Сейчас в палатку пойдем. Сразу понятно, будет тепло или не тепло. А что там этих шатунов кусают комары, нет? На видео. Так а где же интернета нету? Ну как-то они странно были одеты в куртках и в шортах.